Добрый день, Харе Кришна. Hari Bom, anyone there? Hare Krishna, my obeisances to Maharaj. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi jana balava giribhara dhari. Gopi jana balava giribhara dhari. Yasoda nandana braja jana ranjana. Yasoda nandana braja jana ranjana. Yamuna tira. Anachami Yamunatira Anachami Jaya Radha Madhava Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Balava Giribhara Dhari Gopi Jana Balava Giribhara Dhari Gopi Jana Balava Giribhara Dhari Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Panachari Yamuna Tira Panachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Balava Giribhara Dhari Gopi Jana Balava Giribhara Dhari Yasoda Nandana Braja Jana Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Panachari Yamuna Tira Panachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Balava Giribhara Dhari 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 Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana
Yasodhanandana Brajajanaranjana. Yasodhanandana Brajajanaranjana. Yasodhanandana Brajajanaranjana. Yamunatira Vanachari. Yamunatira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi Jana Balava Giribharadhari. Gopi Jana Balava Giribharadhari. Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana. Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jai Radha Madhava Kunja Vihari. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskrityam. Shaiva Narottamam. Devim Sarasvatim Vyasam. Devim Sarasvatim Vyasam. Atodayam Udiraye. Atodayam Udiraye. First canon, chapter 17, text number 14. Читаем первую песню, 17 главу, 14 стих. Punishment and reward in the age of Kali. Наказание века Кали. Jane nagas yagam yunjam sarvatosya. Chamadvayam sadhu nam badram eva shat asadhu damane krite jane nagas yagam yunjan sarvatosya chamadvayam sadhu nam badram eva shat asadhu damane krite jane nagas yagam yunjan sarvatosya chamadvayam Sadhu nam badrame vashad asadhu damane krite. Anyone else? Кто-нибудь будет повторять? Хари Кришна, можно я тогда? Джанин, джане нагасья камюн джан. Sarvato sya chamad bayam sadunam badram evasya asadhu damane krite. Yeah, thank you. Спасибо большое. Okay, words. Jane. Jane. To the living beings. Живым существам. Anagasi. Anagasi. Those who are offenseless. Беспорочным. Агам.
Sufferings. Страдания. Юнджан. By applying. Причиняя. Sarvata. Sarvata. Anywhere and everywhere. Где бы то ни было. Asya. Asya. Of such offenders. Такие преступники. Cha. Cha. And. И. Madbhayam. Madbhayam. Fear me. Бояться меня. Sadhunam. Sadhunam. Of the honest persons. Чистых. Bhadram. Bhadram. Good fortune. Счастье. Eva. Eva. Certainly. Определенно. Shat. Сият. Will take place. Будет. Asadhu. Asadhu. Dishonest merchants. Бесчестные негодяи. Бесчестные негодяи. Дамане. Дамане. Кур. Обуздан. Крите. Так будет сделано. Translation. Whoever causes offenses beings to suffer must fear me anywhere and everywhere in the world. By curbing dishonest miscreants, one automatically benefits the offenseless. Перевод стиха. Кто бы и где бы не заставлял невинные живые существа страдать, должен страшиться меня. Обуздывая бессовестных негодяев, человек тем самым приносит благо праведным. Yeah. Report. Комментарий. Dishonest miscreants flourish because of cowardly and impotent executive heads of state. But when the executive heads are strong enough to curb all sorts of dishonest miscreants in any part of the state, certainly they cannot flourish. When the miscreants are punished in an exemplary manner, automatically all good fortune follows. As said before, it is the prime duty of the king or the executive head to give protection to all respects to the peaceful, offenseless citizens of the state. The devotees of the Lord are by nature peaceful and offenseless. Therefore, it is the prime duty of the state to arrange to convert everyone to become a devotee of the Lord. Thus, automatically, all the citizens will be peaceful and offenseless. Then the only duty of the king will be to curb the dishonest miscreants. That will bring about peace and harmony all over the human society. Комментарий Шрилы Прабхупады. Бессовестные негодяи процветают, потому что главы правительства малодушны и бессильны. Но если руководители государства достаточно сильны, чтобы пресечь их действия во всех уголках страны, разумеется, они уже не смогут процветать. Когда негодяев наказывают в назидание другим, это приносит благо всем. Как уже говорилось, первейшая обязанность царя или главы правительства всегда и во всем защищать мирных и безгрешных жителей страны. Преданные Господа, мирные и безгрешные по своей природе, и потому первейшая задача государства — сделать преданным Господа каждого. Таким образом, все граждане сразу станут мирными и безгрешными. Тогда единственным долгом царя будет пресечение деятельности бессовестных негодяев. Это приведет к миру и гармонии во всем человеческом обществе. Hare Krishna, I finished the translation.
Ома Гьяна Тамирандасья Кананджана Шалакая Чаксура Милитаньена Тасмай Ши Гуруве Намаха Ши Чайтанья Манобистам Стапитам Йена Бутале Свайам Рупа Кадамайам Дадати Сва Падантикам Вандехам Шри Гурун, Шри Гурун, Вайшнавамсча, Шри Рупам Саджатам, Сахагана, Раганатан Битам, Там Садживам, Садвейтам, Сабадутам, Ориджина, Сахита, Кришна Чайтанья Девам, Шри Шри Радха, Кришна Падан, Сахагана, Лалита, Шри Вишакан Витамс, Ча. Нама Ом Вишну Падая, Кришна Пристая Бутале, Шри Мате, Бхакти Виданта, Свамини Тинамине, Намасте, Сарасвати Деве, Гауравани Прачарине, Нирвишеша, Шуньявади, Пашчачаде Сатарине. Ваншакалпа Тарубьясча, Крипа Синдубья Эвича, Патитанам Павнебьо, Вайшнавебьо Намо Намаха. Шри Чайтанья Манобистам Стапитам Йена Бутале Свайам Рупа Кадамайам Дадати Сва Падантикам Намо Махавранайя Кришна Према Прадаяте Кришная Кришна Чайтанья Намани Гора Туше Намаха. Хе Кришна Каруна Синду Дина Банду Джагатпате Гопеша Гопика Канта Радха Канта Намостуте Тапта Канчана Горанге Радхе Вриндаванишвари Вишабану Суте Деви Пранамами Хари Прие. So, continuing to hear how government should be. Здесь мы продолжаем читать о том, каким должно быть правительство. But this is interesting. Krishna is speaking, whoever causes offenseless living beings to suffer must fear Krishna, or fear, this is Parikshit, must fear me everywhere, because he's the king. And he won't let people get away with that. И здесь говорится о том, что кто бы и где бы не заставлял невинные живые существа страдать, должен страшиться меня, потому что я являюсь правителем этого государства. Now the government's licensed that kind of stuff. They license slaughterhouses and abortion clinics and all these things. So that's the government is supposed to be punishing anyone who causes offenseless beings. The most offenseless beings are the cows and the children in the womb. И сейчас современное правительство, оно выдает лицензии скотобойням и тем, кто совершает аборты. Но правительство, наоборот, оно должно защищать от таких невинных живых существ. И самые невинные — это коровы, дети, женщины и так далее. So, we have, you know, in our temples,
We have government also in a small group. We're not the government of a country or the world or anything. But these politicians are always promising, you know, but then they never do anything. И в наших храмах тоже есть небольшая группа людей, представляющих такое маленькое правительство в нашем храме. Мы не руководим всей страной, как это делает глобальное правительство, которое только обещает, но ничего не делает. So, I just found a sloka from the fourth canto. It says, hunting women, drinking different types of liquor, becoming intoxicated, killing animals and enjoying sex are the basis of modern civilization. И я сейчас вспомнила один стих из четвертой песни, где говорится о том, что как употребление алкогольных напитков, разных интоксикаций, как бегать за женщинами, незаконный секс и все вот эти остальные греховные тенденции — это основа современного общества. Vaishnavas are not happy to see such a situation in the world. И вайшнавы не рады видеть подобную атмосферу в настоящем, в современном мире. Therefore, they are very busy spreading the Krishna conscious movement. И поэтому они всячески полностью заняты тем, чтобы распространять движение сознания Кришны. Call it movement, you know, it's supposed to be going forward. У нас называется движение. Это означает, что должно быть какое-то продвижение вперед. Always trying to grow and help people. Да, мы всегда должны стараться расти и помогать другим людям. So by trying to give Krishna, we get Krishna. И таким образом, стараясь дать кому-то Кришну, мы обретаем сами Кришну. Because Krishna gives himself when he wants to. Потому что Кришна, он отдает себя, когда сам того пожелает. So if you see someone trying to glorify him, trying to inform the other people about him, then he gives himself to the... И когда он видит, когда кто-то старается прославить его, поделиться знанием о Кришне с кем-то другим, он отдает себя такому преданному. You know, Prabhupada made that very clear when he established ISKCON, he gave these seven purposes. Когда Шрила Прабхупада устанавливал это общество, он прописал семь целей. The first one is to systematically propagate spiritual knowledge to society at large. И первая из этих целей — это систематически проповедовать сознание Кришны другим людям в больших масштабах. And to educate all people in the techniques of spiritual life in order to check the imbalance of the values of life. Обучать людей, чтобы изменить равновесие, баланс в обществе. And to achieve real unity and peace in the world. Чтобы достичь настоящего единства и мира во всем мире. The techniques of spiritual life, it's interesting words. Там говорилось о том, чтобы обучать техникам духовной жизни, и вот этот термин техники духовной жизни очень интересный. Bhakti Tirtha Swami made his society
I fat. I'm sorry. IFAST, the Institute for Spiritual Technology, Applied Spiritual Technology. И Бхакти Тиртха Махарадж, он создал некоторое общество, IFAST, это сокращение по-английски, Институт духовных, прикладных духовных технологий. Spiritual technology, you know, that when I first heard that, I wondered, what does that mean? И когда я первый раз услышала о таких духовных технологиях, я подумала, что это такое? Then I heard him speaking. He was talking like that. He said that he was talking about chanting and the 10 offenses to chant as a spiritual technology. И когда я его услышала, он говорил о воспевании святых имен и о 10 оскорблениях, которые надо избегать. Techniques are simple, you know, chant the holy name. То есть техника простая, воспевать святое имя. Харинама, Харинама, Харинами, Кевалам, Клуна, Стевана, Стевана, Стева, Гатираньята. Да. When we need to read Srila Prabhupada's books, Bhagavatam, Bhagavad Gita, especially Nectar Devotion, so that we can know, you know, what is proper way to chant, why we're chanting, how, what to avoid in our life. Мы должны читать книги Шрилы Прабхупады, в особенности Шримад Бхагаватам, Бхагавад Гиту и Нектар преданности, чтобы понимать, как же правильно воспевать святое имя и избегать оскорблений. Then number two of the purposes is to propagate consciousness of Krishna as he is revealed in the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Вторая цель это распространять философию сознания Кришны, как она представлена в книгах Шрилы Прабхупады. So mainly we do that by distributing Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, but we're also holding classes online in purpose and in universities and wherever we can. И в рамках этой цели мы, конечно же, распространяем книги Бхагавад-гиту, Шримад-Бхагаватам. И также с этой целью мы проводим эти подобные лекции онлайн или в рамках каких-то университетов и так далее. In order to do that, of course, we have to read the books. И чтобы делать это, конечно же, мы должны сами читать книги. Prabhupada said, we're distributing books. We don't want, if somebody says, what is this book about? We don't want devotees to say, I don't know, I'm just selling them. Когда преданные распространяют книги, и кто-то спрашивает, что это за книги, мы не хотим, чтобы преданные отвечали, что я не знаю, я просто их продаю. Then this next one is very important, and a lot of times we don't focus on this one. И следующая цель тоже очень важная, но мы не часто на нее обращаем внимание. So this is kind of internal for our society, but it also applies to the greater society. Эта цель, она направлена внутрь нашего общества, но и также вовне на более глобальное общество. To bring the members of the society together with each other and nearer to Krishna. And thus to develop the idea within the members of the humanity at large
That each soul is part and parcel of the Supreme Personality of Godhead. Эта цель состоит в том, чтобы сблизить членов общества друг с другом и приблизить их к Кришне, изначальному высшему существу, и тем самым дать возможность членам общества и всем людям осознать, что каждая душа является частицей Бога Кришны. So, and then when we're together, you know, as devotees, and we're all helping each other to remember Krishna and never forget Krishna, you know, we're acting like representatives of the spiritual master and the acharyas, then naturally the society at large will be impressed and interested. И когда мы сами действуем, поддерживая друг друга, поддерживая сознание Кришны друг друга, это в целом оказывает очень сильное влияние, оставляет очень сильное впечатление на более широкое общество. Just to understand that we're all part of Krishna. So if we understand that, the animals and trees and everything. Now people talk about, you know, governments talk about environment, but they fly in private jets. But if everyone is Krishna conscious, they'll naturally take care of the environment, the land, and the water, and animals and plants. They'll naturally care for everything and keep everything in balance. И что касается осознания, что каждая душа является частью Верховной Личности Бога, часто мы слышим, что правительство говорит о заботе об окружающей среде, но при этом летают на частных самолетах. Если бы все осознали вот этот принцип, то смогли бы начать заботиться о каждом живом существе, о животных, о деревьях, об окружающей среде, да, о воде, о природе в целом. Many people have the very wrong idea that man has dominion and can just do whatever he wants. He can kill whatever animals he wants. He can cut down whatever forest he wants because God gave man dominion. This completely wrong idea. He gave dominion. It means that he's the higher than others. Yeah. The mm-hmm. Humans are superior and everyone else, they can do whatever they want. So they mm-hmm. cut trees, they kill the animals. They think we have the right. It's completely mm-hmm. opposite. Dominion means the king, he takes care of everybody. И существует такое понимание, что вот человек это высшее звено, да, он выше всех остальных, и таким образом как будто бы он имеет право убивать других живых существ, рубать деревья и так далее, делать все, что хочет. Но на самом деле Господь его наделил таким превосходством как раз для того, чтобы человек заботился о всех остальных. Okay, the next one is to teach and encourage the Sankirtan movement, congregational chanting of the holy name of God. Следующий пункт — это обучать и вдохновлять, распространять и поощрять движение Санкиртаны, совместное воспевание святого имени Господа. Yes, can you hear us? So, and to reveal the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu. И проявить учение Господа Чайтаньи Махапрабху.
to erect. So the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu is very simple. Учение Господа Чайтани очень простое, оно выражено в этом стихе. But of course he concluded, you know, reading the Gita, reading the Bhagavatam. Lord Chaitanya himself read the Bhagavatam for 3 hours every day. And we're going to the temple regularly, chanting publicly, all these things Lord Chaitanya taught. И, конечно же, его учение, оно соотносится с Бхагавад-гитой, с Шримад-Бхагаватом. Сам Господь Чайтанья читал Шримад-Бхагаватом, посещал храм и следовал всему, что он говорит. To erect for the members of the society at large a holy place of transcendental pastimes dedicated to the personality of Godhead. Следующая цель — это построить для членов общества и всех людей город в одном из святых мест, где проходили трансцендентные игры Кришны, Верховной Личности Бога. And so that's being done in different temples, especially if you go to Bombay to their eco village. Radhanaswami is, you know, created, built little models of all the main temples of Vrindavan and the Jamuna, and you know, and then dioramas of Krishna, different Krishna Leelas all around, and a few other places like that. Either by pictures or by diorama. И подобное уже происходит, проявляются, строятся разные храмы, и можно, если отправиться на экоферму, которую построил Радханатха с вами, под его руководством было построено, то мы можем увидеть, как там они воплотили в миниатюры разные храмы Вриндавана, разные лилы в диорамах и в изображениях. Такое много где уже можно встретить. Then next one, to bring the members closer together for the purpose of teaching a simple and more natural way of life. Следующая цель, шестая. Объединить членов общества в единую семью и научить их более простому и естественному образу жизни. So simplicity means, you know, simple, not a complicated life. Always speak the truth, and your life is not. If someone is not speaking the truth, being diplomatic, then their life becomes very complicated. Trying to remember all their different schemes. И простота, простая жизнь, это означает быть правдивым. Потому что если мы не культивируем вот это качество, стараемся быть дипломатичными, то жизнь от этого усложняется, потому что нам нужно много помнить разных деталей, кому что мы, как с кем общались, какие с кем отношения. You know, the old computers used to have a thing called "What you see is what you get." I'm sorry, old. Old computers. Mm. The system, they said, "See is what you get." So I don't know, but for people, you know, we put on a different face for different people, and we sometimes forget who we really are. We don't have a real identity. Like many actors, they go crazy. They're always trying to be someone else. Mm.
как со старыми компьютерами, я не совсем поняла вот эту мысль, что мы видим, мы получаем, you can see is what you... I didn't get the idea about these old computers. They are simple. Simple, straightforward and ordinary, honest. Что они были очень простые, да, и показывали ну, какие-то простые вещи. А сейчас же есть тенденция к лицемерию, да, к ношению разных масок с разными людьми, и от этого люди начинают сходить с ума. Те же актеры, которым приходится играть множество ролей, они сходят с ума от того, что им все время надо быть кем-то еще. Maya is working to make everything complicated, confusing. И Майя действует так, чтобы все усложнять и запутывать других. Like they advertise people, you should have not just one pair of glasses and sunglasses, you should have many different ones. For different kinds of day and different parties and different dress. And you need many different clothes, many different shoes and wigs. So it becomes a very complicated life to keep track of all those. Как реклама повсюду навязывает понимание, что должны быть не одни очки, да, там от солнца, а несколько для разных ситуаций, для разных дней. Должно быть много пар обуви, много разной одежды для разных встреч и вечеринок. И что усложняет очень сильно жизнь, когда человеку приходится все время следить за современными тенденциями. Keep it simple. Поэтому нужно сохранять простоту. Сделать one mantra, one book, one God. Like the Hindus, some Hindus told me that the young Hindus are becoming Christians because the Hindu is so complicated that they talk about so many different gods and everybody is confused which one is God, you know. But the Christians just say only Jesus. The Muslims say only Allah. It's very simple. We also say only Krishna. То есть сделать свою жизнь простой, как и в религии в том числе, да, один Бог, одна книга, одна мантра. Я общался с молодыми индусами, и есть такая тенденция среди молодых индусов принимать христианство, потому что вот это в индуизме сложность, что там очень много богов. Да, в христианстве же говорится, что только один Иисус Христос, и в мусульманстве тоже, что только Аллах. И мы, в принципе, тоже говорим, что только Кришна — это Бог. Okay, then the last one of the purposes. With a view towards achieving the aforementioned purposes. И последняя, седьмая цель — это для достижения вышеупомянутых целей. To publish and distribute periodicals, magazines, books, and other writings. Необходимо издавать и распространять периодические издания, журналы и книги и другие работы. And then, of course, now with this so much internet, we can publish so many movies and, you know, talks and so many things we can publish also very easily. И сейчас, благодаря интернету, мы также можем выпускать и публиковать разные фильмы, какие-то беседы, видео, да, и аудио.
очень легко. Okay, so it's, you know, simple, seven purposes, they're very, you know, not that much different each one, it's just different angles of vision, but the whole purpose is to make ourselves more Krishna conscious, and in that way automatically help others to become Krishna conscious. И вот эти семь целей, они довольно простые, и они, в принципе, говорят об одном и том же, просто под разным ракурсом, о том, что мы должны полностью как, развить в себе сознание Кришны, стать сознающими Кришну. And, you know, we just think about how much Srila Prabhupada, which is so many problems to manage and training disciples all over the world to go out and do all these things. I'm sorry, the connection is very bad. I not clearly understood your last sentence. Oh. Похоже, связь плохая, и, кажется, Махарадж выпал из эфира. Может, еще подключиться? Угу, угу. Ждем, да, конечно.
Hare Krishna, Karpur Manjari, мои поклоны. А как думаете, стоит ли написать Махараджу? Вы можете это сделать, уточнить, он может присоединиться или нет? Ну, я написала преданным, которые... Ну, или да, да, с кем вот вы связываетесь? Я не знаю, что она... Ну, хорошо, подождем, пока еще есть время. Hare Bol. Hare Krishna. Yeah, I'm in Africa and it's a rainy season and we have a lot of trouble with the internet. Я сейчас в Африке, и здесь сезон дождей, поэтому очень много проблем с интернетом. So, of course, Prabhupada, we've been fairly successful in this, publishing books. So many languages have all Prabhupada's books translated, you know, distributing also the huge numbers. And that's, you know, a very important way to achieve all these other purposes. They all go together. They're all for the same purpose, is to, you know, flood the world with Krishna consciousness. По милости Шрилы Прабхупады мы выпускаем книги, они переведены уже на столько языков, и мы их распространяем. И таким образом выполняем это как основа всех этих семи целей, о которых шла речь, да, которые направлены на одну цель — сделать всех в этом мире сознающими Кришну. Recently, there were a lot of floods around the world in different places. And you see on the news and movies, and the water is rushing, and huge buildings are falling down the river. And, you know, so like that, we want to flood the world with the holy name so that everyone gets up in the inundation problems and sweep everyone away. И мы можем видеть, что в последнее время много разных наводнений по всему миру происходит. Мы можем видеть, как огромные массы воды заполняют улицы, и какие-то здания могут плыть, как снесенные этой водой. И подобным образом мы хотим распространить это сознание Кришны, чтобы оно наводнило весь мир, захватило всех. Сознанием Кришны. All right, so Harinam Sankirtan Ki Jai, Transcendental Book Distribution Ki Jai. Ki Jai, распространению книг трансцендентных Jai. So devotees all over the world are doing the best they can to follow through on these things, and because if we satisfy the spiritual master Prabhupada gave us, these are the basic instructions, then everything will go smoothly. Каждый по всему миру старается делать то, что он может. И если мы просто будем следовать простым наставлениям Шрилы Прабхупады, мы сможем его таким образом удовлетворить. Okay, so we'll take questions. Можем уделить время вопросам.
Аминь. Или комментарием. Да, Карпура Манджари. Харе Кришна, мои поклоны, примите, пожалуйста. Большое спасибо за лекцию. Ваше святейшество. Thank you very much for the lecture. Please accept my humble obeisances. It's Карпура Манджари, Матаджи. Вот как проповедовать людям, для которых, например, убийство животных — это карма, особенно коров там не разбирают. Как таким людям проповедовать? И имеете в виду, чья работа, да, этим заниматься? У них религия, религия, это считается духовной практикой. Mataji is asking how to preach to people who have in their religion such beliefs that killing animals is like a part of their religiosity. So how to preach to such people? Tell them you don't talk about killing animals. You talk about chanting the name of God, controlling lust, greed, and anger. Не говорите с ними об убийстве животных. Говорите с ними о воспевании святого имени, о контроле вот этих качеств вожделения, жадности, гнева и так далее. We don't want to argue with people that are in ignorance. The Bhagavad Gita says, don't disturb the minds of the less intelligent, but rather engage them in devotional activity. Мы не хотим спорить с людьми. И в Бхагавад-гите мы знаем, говорится, что не нужно беспокоить менее разумных людей, нужно их просто занять в служении, в преданном служении. All right. Отвечает на вопрос? If they get purified, they'll automatically, like many people were meat eaters, and they just by reading Bhagavad Gita, they change. And the Bhagavad Gita never, hardly ever says, don't eat meat. Когда люди очистятся, они сами все поймут, да, и те, кто... Мы видим такой опыт, что те, кто читает Бхагавад-гиту, они прогрессируют на своем пути. И в Бхагавад-гите едва ли там говорится о том, что не надо есть мясо, ну, напрямую. All right. So that's why mainly Lord Chaitanya just asked everybody to chant the holy name, because until people get purified, they can't, understand. Господь Чайтанья, он просто просил всех повторять святые имена, потому что пока люди не очистятся, они едва ли смогут вообще что-то понять. Можно еще один вопрос? One more question. Какому виду практики, то есть распространения сознания Кришны, приоритет? Книгам или... Ну, не получается и то, и другое. Допустим, книгам или харинамам? Если не получается и то, и другое делать, да? Нет, я имею в виду... Допустим, не получается, допустим, харинамы проводить, но есть возможность книги распространять. Или сложно книги распространять, но харинамы, как-то делиться святым именем легче. А вообще, что важнее вообще, как
какой цен, самый цен. Я просто слышала такую версию, что самое лучшее это распространяться книги Шрилы Прабхупады, чем харинамы даже. Like the question, what is more important, yeah, what is more prioritized to distribute books of Srila Prabhupada or to make harinams? Because I heard such thing that distributing books are more important, but is it really so? We don't really, both are important. На самом деле и то, и другое очень важно. Of course, there are countries where we can't publicly chant outside, but we still chant. We still have kirtan, you know. Есть страны, в которых нельзя публично выходить воспевать, но тем не менее мы продолжаем воспевать, собираться вместе, проводить киртан. It's like devotees ask what's more important, japa or kirtan. They're both important. Both of them help the other one. Бывает, преданные спрашивают, что важнее, индивидуальная джапа или киртан. Но и то, и другое важно, оно помогает одно другому. So for devotees to develop taste and strength, you know, to preach, Harinam Sankirtan is very good. Getting together publicly and chanting and, you know, seeing people, you know, reacting to getting the mercy. And it helps us very much to appreciate Krishna. И тем, кто развивает свою, так сказать, силу проповедовать, Харинама Санкиртана — это очень могущественный в этом плане процесс, когда мы видим, как люди реагируют, да, как они благодарят и обретают Кришну в своей жизни. Это очень сильно нас вдохновляет, да, мы начинаем еще больше ценить сознание Кришны. Oh, I can't say, you know, I just say both. Поэтому я не могу выделить что-то одно. Я скажу, что и то, и другое важно. Спасибо большое. Thank you very much. Okay, any others? Есть еще у кого-то вопросы? Хари Кришна, можно вопрос такой? Да. Говорится, что Господь Чайтанья сказал, что в каждом городе и деревне будет воспеваться святое имя Господа. Ну, то есть это вот буквально, то есть в каждом городе произойдет такое, ну, или это уже как свершилось на данном этапе времени? We know that Lord Chaitanya predicted that in every town and city, the holy name will be chanted. And is it literally will be so, or it's already happened? Well, if you look at just how it was 50 years ago when Srila Prabhupada came to America, and then now how many places we have temples, and we don't even know everywhere where people are chanting, because so many people get the books, but they travel far away where they live.
Если посмотреть в прошлое, да, как 50 лет назад, когда Шрила Прабхупада только приехал в Америку, и сейчас сравнить обстановку, что очень много книг уже распространено, много разных центров открыто, и мы даже до конца не знаем, кто где, как бы, воспевает, потому что многие люди, они переезжают с места на место, перевозят книги. Это все очень удивительно распространяется. But of course there are so many towns and villages where they never heard any, even heard the holy name. So that's what our business is, to go everywhere and think of how to spread the holy name. If we want to make spiritual advancement, if we want to control our raging mind, the best way to control the mind is to think of how to spread the holy name. Chant the holy name and make plans how to get more people chanting. Но тем не менее остаются еще множество городов и деревень, где не слышали никогда о сознании Кришны, о святом имени. И это наша задача — отправиться туда и рассказать всем людям о святом имени. Поэтому если мы хотим прогрессировать на своем духовном пути, если мы хотим контролировать свой безудержный ум, то мы должны постоянно думать и планировать, ставить перед собой вот такую цель — распространять сознание Кришны, как донести святое имя до каждого. So just here I'm just saw something Jai Patakamaraj is giving some details. And so he said he joined ISKCON 50 years ago. He visited every temple, all three of them at that time. Я слышал от Джайпатки Махараджа, как он говорил, что когда он только присоединился к движению, он посетил все три храма, которые существовали на тот момент. There was just San Francisco, New York, and Montreal. Да, были только храмы в Сан-Франциско, в Нью-Йорке и в Монреале. So he, and when he went to Mayapur, there was just a grass hut and then one or two devotees. There was what? Just a grass hut. И когда он приехал в Майпур, там была лишь небольшая соломенная хижина и пару преданных. Now there's 7,500 devotees there. А сейчас там 7,500 преданных. That doesn't include that around Mayapur there was nothing, no other people either. Now there's so many people living there, not just devotees, so many business, so many things, hotels. Не говоря уж о том, что окружает вокруг преданных находится. Раньше там вообще ничего не было, да, пустырь, дикая как бы местность, а сейчас там открыли много разных отелей, проводят много разных бизнесов и другого, и другие дела. And then so many other places, especially in India, but Mayapur has, you know, 600 or 800 Namhata programs and groups. There's about 5,000 of them or something. And all over India, temples have 100, 200, you know, Bhakta Bhiksha groups. That in India especially, but everywhere. Just spreading everywhere, you know, in Russia, I go to China, you know, every town, not every town, but so many towns is devotees, you know, and they're chanting, somehow they found out about it, and they're somehow getting other people to join.
И в Индии, в особенности, там это очень широко распространяется. В Майпуре порядка 6 или 800 бхактивриксх проводится групп. И, по сути, от каждого храма порядка 100-200 бхактивриксх повсюду или намахат проводится. И это очень широко распространяется и в России в том числе, и в Китае, где я был. Во многих городах также есть преданные, они как-то умудряются воспевать и как-то продолжают об этом как распространять это знание другим. Okay, so imagine in the next 50 years what's going to happen. From zero, 50 years ago, or when Prabhupada started, there's actually millions of devotees. I was in India one meeting just for Western India, and they were saying, the leaders are saying, please, we have no idea what's going on, you know, how many centers you have, please try to tell us, because it's spreading so fast. But in I know in America, there's devotees everywhere, and nobody has a record of all of them. And there's little groups everywhere, college campuses, you know, people are chanting. People a little bit heard of Krishna, but not enough. So we have to keep exposing people. You know, we can't think there's enough, because if we quit advertising, then everybody will forget about it. The demons are advertising so enthusiastically and expertly. Преданных становится очень много. Представьте, что будет через 5 лет, да, через 50 лет еще. Если 50 лет назад, когда Шрила Прабхупада только все начал, да, от нуля мы поднялись до такого количества, миллионы преданных по всему миру. Преданные даже не могут как подсчитать должное количество, сколько сейчас где преданных находится в Америке. По всей Америке преданные живут, и везде их можно встретить. Но у нас еще много работы, потому что преданные, они только услышали о святом имени, да, и кто-то, вернее, только услышал, и он еще... ему надо развиваться дальше, углублять свое сознание Кришны, и нам нужно вот в этом ключе продолжать свою работу. Unfortunately, you know, bad news travels faster than good news. И нам нужно гораздо больше рекламировать сознание Кришны, потому что демоны, они преуспели в своей рекламе на каждом углу, и нам нужно не отставать, и потому что, к сожалению, плохие новости, они распространяются гораздо быстрее, чем хорошие. Like fear of this COVID spread so fast all over the world. Why can't we spread the holy name that fast? Как, например, we don't have absolute... the advertising media. Как, например, вот эти вспышка ковида, она очень быстро распространилась. Информация о ней очень быстро распространилась. Почему мы не можем так же быстро распространять сознание Кришны? Да. You know, the first Christians all getting killed, and you know, somehow or other now it's all over the world. So we're not having quite that much trouble, but you know, we got a long way to go. But the books are everywhere. You know, if you distribute a book in Moscow, but the person may live anywhere, and so those books are going everywhere. Первые христиане, они убивались, за ними как гонения осуществлялись за их веру. Но тем не менее христианство сейчас по всей планете распространено. А мы не сталкивались с такого рода серьезными проблемами.
Но, тем не менее, наши книги, они сейчас распространены по всему миру. Как, например, кто-то мог распространить человеку книгу в Москве, но он может жить где угодно и таким образом увести книги в другую часть света. И так они разъезжаются по всему миру. А есть еще что-то, что хотелось уточнить? Хари Кришна, а вот можно еще такой вопрос один? Ну, где-то встречи две назад Махараш, ну, там мы Майвада обсуждали, как бы, и Махараш сказал вот послушать молитву олицетворенных вед, ну, почитать. Там читал, он говорит, еще больше вопросов возникнут. Ну, вот вопрос такой там у меня возник один, что вот одна из молитв олицетворенных вед, там, ну, эти олицетворенные веды, они говорят, что, ну, метод достижения, ну, трансцендентного, он не должен быть сильно трудным. Ну, то есть простой метод очень. С другой стороны, вот тоже говорится, что вот сахаджи, да, то есть они считают, что, ну, очень легко можно достичь каких-то духовных, ну, там, совершенств. Ну, то есть они так к этому легкомысленно, что ли, относятся. Вот какая разница вот между этими, ну, как бы, пониманиями, потому что и там истина, как это вот понять? Чтобы и сахаджи не стать, и в то же время как-то там чрезмерно, ну, то есть понять, что метод простой. Mm-hmm. So the question, several meetings ago, we were talking about Mayavada, and you advised to read about prayers of Vedas personified, and in one of its prayers, I've read that the mean of achieving transcendence should not be difficult. So, like, this path is quite easy, yeah? But at the same time, we know that Sahajiyas think that the process is cheap and easy. So what is the difference between these two understandings? Again? You know, understanding of Sahajiyas that they understand that everything is easy. The relationships with Krishna are perceive it cheaply. You understand? And well, a little bit. Yes, and at the same time, in the prayers of personified Vedas, Prabhu read that this process of achieving transcendence, this spiritual goal, should not be difficult. There should not be extra efforts. Yeah. So how? To understand correctly, what does it mean that this path should be easy and that it's not Sahajiya? It's simple, but it's not always easy because we have to give up the false ego. The process is not difficult, just chant Hare Krishna and follow the regulated principle. Mm-hmm. Процесс простой, но не всегда легкий, потому что связан с тем, что нам нужно избавиться от своего ложного эго. А метод нетрудный, потому что заключается в том, что надо просто воспевать святые имена. But the sahajiyas, they want to just chant Hare Krishna and not have regulated principles. They say that the chanting of Hare Krishna is so powerful that even if you're sinful, it doesn't matter because it will nullify. So they misunderstood. It will nullify your previous
sinful activities, but sinning on the strength of chanting is the most offensive chanting. Но сахаджии считают, что достаточно просто воспевать святые имена и не следовать никаким регулирующим принципам, потому что святое имя настолько могущественное, что может искоренить любой грех. Это действительно так. Святое имя уничтожает все последствия предыдущих грехов, но продолжать совершать грехи в расчете на очистительную силу святого имени — это самое величайшее оскорбление. So it's not, we shouldn't try to make it so complicated that you have to do, you know, so many different things step by step and many, many lifetimes. You just have to depend on the mercy of Lord Chaitanya and Srila Prabhupada, but that mercy is in the instructions to follow the regulative principles. Нам, с одной стороны, не нужно усложнять процесс, считая, что нужно следовать большому количеству разных вещей и таким образом постепенно прогрессировать из жизни в жизнь. Нам нужно положиться на милость Господа Чайтани и Кришны. И их милость заключается как раз в том, чтобы следовать регулирующим принципам, которые они дали. Да, это отвечает на вопрос. Да, спасибо, Хари Кришна. Можно вопрос еще? Да, пожалуйста. Хари Кришна Махарадж, большое спасибо вам за ваше общение. Скажите, пожалуйста, вот в Китае там они как открыто проповедуют или подпольно? Можете немножко рассказать? Hare Krishna, thank you very much for your wonderful lecture. I have a question about China. Yeah, do they preach there openly or like they have to hide to do it secretly? Well, yeah, not openly. Somehow or other they're able to use the internet. Somehow they meet people and, you know, just like in Russia, in the communist time, they managed to preach, so they do the same thing. It's not as heavy there, but they just have to be very careful. Как не так открыто, да, не в открытую они там проповедуют, но они имеют возможность использовать интернет. Или подобно тому, как при коммунизме в Советском Союзе преданные как-то умудрялись, да, распространять сознание Кришны. Сейчас, конечно, там в Китае не такая сложная ситуация, но что-то им приходится, да, как-то скрытно это делать, быть осторожными. Можно еще вопрос? Many places like in the Middle East, they have thousands of devotees, but they can't do like public chanting. They can only preach to Indians, but you know, somehow or other they manage to meet, you know, they just go and meet people. In the Middle East, you mean? Как на Среднем Востоке, да, тоже такая непростая ситуация, что они не могут публично воспевать и как проповедовать, да, но могут проповедовать только индийцам, но так или иначе, каким-то образом движение все равно продолжает свое движение, да, и количество преданных увеличивается. А еще другой вопрос.
One more question. Встречал одного преданного, он когда столкнулся с ситуацией, что там президент храма допускал какие-то нарушения, и это стало известно GBC, и этот преданный ожидал, что будет наказание от GBC за какие-то ошибки президента, но никакого наказания не последовало. Это к тому, что стих у нас про наказание. И этот преданный настолько возмущался, он стал жаловаться, несколько лет жаловался, потом он покинул ИСККОН. И вопрос в том, что насколько стих о важности наказания за проступки актуален для духовного общества ИСККОН. There was some situation with one devotee who saw some mistakes of some president of the temple, and they told about the situation to GBC. So this devotee was expected that GBC will punish this temple president, but there was no punishment. And today we have, this devotee was discouraged, and after several years he left the society of devotees. And today we read that punishment is very important, but oops. That's true. Кажется, Махарадж вылетел.
Хари Кришна, дорогие преданные, что делаем, ждем или завершаем на этом? У меня, к сожалению, время тоже ограничено. Карпура Манджари, что лучше, как поступить? Я даже не знаю. Да, можно завершать. Хорошо. Шримад Бхагаватам ки джай. Гуру Харванин. Спасибо всем преданным. Спасибо вам. Спасибо вам, дорогие преданные. Хорошего дня, мои поклоны. Спасибо вам за возможность послужить. Харе Кришна.